Ну, по нашему предприятию мы на прошлой неделе выполняли аварийные ремонтные работы. На магистральном трубопроводе на 6 сотки у нас был порыв. Мы выполнили работу. И было два порыва на 8 марта 52 и 50. То есть работы выполнены в срок соответствует соответствии с нормативными требованиями. Я обращаю внимание, что согласно депутатского запада, который был на прошлой сессии, Работы на, по адресу 8 марта 15 нашим предприятием не проводились, поэтому мы, собственно, не несем ответственности за тот не проведение порядка, не как говорится, в соответствии после земляных работ, которые было по факту. Что касается сегодняшней температуры, комиссаровская температура среднесуточная плюс 3,6, мы даем напрямую 55, обратка 37, соответствует нашей нормативно установленному графику. Значит, э, расход газа у нас часовой 3,3 тысячи кубометров. Всего взяли по состоянию на 9 утра, на сегодняшнее утро. 2, тысячи, 2 миллиона 282 тысячи. Закрытие будем производить завтра. Собственно говоря, окончательная информация будет завтра. Но я хотел бы обратить внимание вот на что. По э, потребителям. Сейчас вы увидите э, ну, на нашем сайте, в принципе, другой информации показания счетчиков, тепловых счетчиков на жилых домах будут близки к показаниям нашего расчетного тарифа. Это связано с тем, что показания прибора учета мы снимаем по состоянию на 25 число, и у нас получается с 25 января по 25 февраля. И то есть мы взяли ряд температур, которые были в январе, они были среднесуточные ниже. И как раз этот факт и приводит к тому, что расчетный по февралю, который у нас берется по календарному с 1 числа по 1, получается близок к тому, который будет. Ну, средние данные порядка 13 гривен за метр квадратный. Ну, я еще раз говорю, это будет закрытие завтра. Значит, теперь, что касается еще одного нюанса, НКР, к сожалению, поздно разместили на сайте информацию. Об изменении тарифов для бюджетных организаций и прочих потребителей. Буквально уже после того, как мы предъявили счета всем нашим бюджетным организациям, прошла информация об уменьшении тарифа по геокалориям. Сейчас это стоимость 1611,336 гривен за одну геокалорию. Это цена с НДСом. Было 1674-372. То есть буквально немного, но снижения произошло. Мы сегодня понесли все договора, изменения до соглашения по изменению цены по всем организациям. Я обращаю внимание также, кто увидит этот репортаж, что мы продолжим еще на один месяц заключение договоров рассрочки платежей с населением. На сегодняшний момент в течение месяца мы заключили договоры на сумму 332 тысячи и работу эту продолжим, как я сказал, еще на один месяц. Что касается расчетов населения, с начала отопительного сезона нам, нами предъявлено потребителям услуг на 45,5 миллионов. Значит, процент оплаты на сегодняшний момент составляет 77,5%. Общая задолженность населения на сегодняшний момент составляет 37. и 890, 37 миллионов 895 тысяч. Это за, за предоставленные услуги по теплоснабжению. Наши, наши долги за природный газ. Значит, сегодня мы проплачиваем часть средств. С нашего, ну, у нас на спец... распрещете уже есть сумма денег, больше 2 миллионов. И у нас с учетом этих проплат останется долг перед НАК «Нафтогазом» 22 миллиона 376 тысяч. Это со всеми борговыми обязательствами и штрафами, которые были, штрафными санкциями, которые были до сего момента. В принципе, но при этом есть долговые обязательства перед Днепровоболэнерго на сегодняшний день после оплаты с нашего распредсчета сумма долга останется 850 тысяч и сумма долга перед с газом останется 1 миллион 957 тысяч. Значит, в связи с тем, что ну, вот, я участвовал в совещании в и нам, мы ожидаем сегодня все-таки положительного решения на заседании комиссии об изменении нам алгоритма по бюджетным организациям, Но, ну, по крайней мере, в, сумме, которая остается в, нашем распоряжении, да, мы ожидаем как минимум 72%. На сегодняшний момент это такой процент расчета по бюджетным организациям. К сожалению, не все бюджетные организации у нас Имеют и тендерные договори, и э, призначення по кошторе сам от вышестоящих организацій, поэтому не всі організації с нами рассчитаются на сегодняшний момент. Ну вот 72% мы как минимум можем вправе рассчитывать на те суммы. И в принципе я бы просил Владимир Васильевич, если, ну, учитывая, что э, такие организации, как СЭМ вот СИЧА, сейчас під вопросом по финансированию. еще раз дополнительно сделать авансирование, что разрешено законодательством по горону, для того, чтобы погасить долг буквально в течение двух дней перед Облэнерго. Мы ожидаем захода бюджетных средств 200 тысяч, к сожалению, ожидаем три недели, вот только, может быть, завтра они зайдут. Эти 200 тысяч, которые три недели назад решением сессии были предназначены как финансовая допомога для погашения по долгам. Поэтому ну, у нас останется 650 тысяч за счет собственных средств и средств бюджета. Мы можем в течение двух-трех дней могли бы рассчитаться перед обленерго. Сегодня будемо иметь разговоры з руководством Обленерго Дніпропетровс Газа. Надеюсь, их уговорить на еще несколько дней для того, чтобы не было отключений. Хотя повідомлення вже є по припиненню, ну, правда, самостійному припиненню газоспоживання. Ну я не думаю, что это. мы это будем осуществлять самостоятельно, собственно говоря, поэтому газоснабжение, газопотребление мы будем продолжать. Значит, есть определенная поддержка в этом вопросе членов комиссии НКР. Я думаю, что, собственно говоря, и руководство газа пойдет нам на встречу, потому что, в общем-то, отопительный сезон продолжается, и мы обязаны, в общем-то, проводить и расчеты, ну и потребление газа, и расчеты за потребляемый газ. Ну, в общем-то, Фактически у меня вся информация. Спасибо. В конце концов, отключаю вас от Они теряют тоже по деньгам, я так понимаю. Так как если качает нефть установка, то если нефть не покупают, то установка остановиться не может в этой связи. Ну и кроме того, напоминаю, что если есть действия, которые свидетельствуют о нарушении антимонопольного законодательства, что Евгений Анатольевич и я, мы знаем, как обращаться в антимонопольный комитет, открывается уголовное дело, если действия признают антимонопольными, то есть нарушающими монопольное законодательство, то штраф, еще раз повторюсь, 10% от годового оборота. Как правило, как оказалось, это самый действенный способ защититься от природных монополий, обращаться в антимонопольный комитет. Я здесь даю полную вам свободу, вашим юристам, вам в том числе защитить ваше предприятие от действий, которые мы называем действия монополиста. Вот. Ну и в том числе в администрацию президента также есть моменты. Я забыл, мы, оказывается, по отключению ДТЭК обращались в администрацию президента, и вот в пятницу ко мне пришел следователь полиции из областной. Оказывается, сработало и это. Я забыл отозвать это обращение. Вот обратились, пришли в пятницу меня опрашивать по этому факту. Но самое действенное, самое быстрое, это антимонопольный комитет. Потому что как только мы обратились, практически сразу было открыто дело. Если открывается дело, дальше уже только... Я могу их просить. И то бывает так, он, Евгений Анатольевич, знает, их просишь, а они все равно двигаются вперед и привлекают к ответственности лицо виновное. А штрафы там ну, просто миллионы, сотни миллионов могут быть. Поэтому это самый действенный способ защититься от действия монополиста.